Короче, друзья, в эфире радио Балабол. Вот это озеро Нафталина. Вот здесь мы работаем. Пройдемте. Чувствуйте себя как дома. Вот здесь ебашит какой-то нафталиновый пар, воняет жуть. Здесь липкое говно. Здесь наш экскаватор. Он как бы ломает бетон. Здесь, короче, какие-то штуки. Отсюда льется кислота. Вот она вот сюда вот сливается куда-то и куда-то там уходит, слава богу. Дышать невозможно. Мы работаем, все в порядке. Дальше, короче, мы вот так вот идем. Мы идем. И здесь у нас бабам, поезд, блядь, который тоже пропускает какую-то хуету. Короче, и где-то раз, 2-3 часа случаются аварии. С вами был радио Балабол.